Права, пятый выпуск. Сегодня мы на Арубе. Это должно быть последний раз, когда мы на Арубе, и мы решили снять машину и объездить все интересные места. Так, это вот, с нами едет Артем и еще 3 девочки с гифт-шопа. Не говорит налево, поворачивай. Все равно направо. Не, просто машина классная. Ну я вчера на Kia был, блин, там тормоза, чуть-чуть прижмешь, и вот так вот. Что пошутитесь, поснимайте селфи, видосики, громче музыку. Ребят... Ты видео снимаешь? А ты же работаешь в гифт-шопе, правильно? Я работаю в гифт-шопе, правильно. А можешь рассказать про эту работу, плюсы, минусы? Тебе нравится? Работа как работа, никаких плюсов, много минусов. Все нормально. Обычная работа на корабле. Работать можно. Да, работать можно. Сложно? Да. У тебя первый контракт, первая неделя. Какие Да. у тебя впечатления? Нет, мне нравится, мне все нравится. Сложно, да. Ну, работа не из легких, как может многим показаться. Очень много всего нужно запоминать, очень много всего нужно делать. Весь день на ногах. Так, только меня не снимай, я Нет, дрыхну тебя не видно. со своими... Но, ну, команда хорошая. Ну, и я говорю, мне повезло то, что у меня 2 девочки из Беларуси, то есть вообще вопросов нет. Всегда везде помогают, всегда меня везде там заберут, покажут, расскажут. То есть, как бы, пока что все хорошо. Все уже почувствовал, да? Тут я проезжал, конечно, быстрее на пикапе. Доехали до первой точки, называется он Natural Bridge, то есть натуральный мост. Сейчас будем смотреть, что это, как это. Водой. На этом все. А ты играла в компьютерную игру GTA? Я играла. Да, там... Играла? Да. Ну, хоть скажи, там рубашка. Да, кстати. Нет. Вау, какая грязная вода. Вот, в общем, друзья, как вы можете наблюдать, это вот такая скалянистая масса, которая омывается снизу водой и чем-то напоминает мост, ну такой бесфункциональный. Все, что было создано природой, сугубо природой, то есть где рука человеческая не притрагивалась, остается красивым в любом виде. Вау, какой красивый вид, какие волны! Здесь мы можем наблюдать такие равнины, пустыри, кактусы, чем-то напоминают Мексику. Прям я вижу вот берег, можно просто... Здесь походу такой челлендж. Все, кто сюда приходит, вот так выстраивают маленькие башенки из камня. Вот, смотрите, друзья, здесь можно, как я сказал, очень много таких башен. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, сотни везде. Это как-то странно смотрится, как будто... История такая. Легенда гласит, что если приехать сюда и построить башенку, то всю следующую неделю ты будешь какать башенками. Ты просто неосознанно, да, все это сказал? Нет. Телефон не уронила. Человечек, я сейчас палкой отлуплю, я тебе уже обещала. Он вообще не та. Чего вы не визжите? Подожди, он живой? Он живой, смотри, лапы идет. Он смотрит на меня. Он поменял кожицу. Как ты думаешь, зачем люди строят эти башенки? Это определенная мода, тенденция. Кто-то начал строить, кто-то подхватил.
глобальный флешмоб. Может быть, это какая-то очередная задумка России против всего мира, естественно. Все всегда виновата Россия. Стопудов-то россияне начали, все ясно. Все ясно. Вот и выяснили причину. Давай, сейчас будет волна. Пускаешь с ручника. Все, мы стоим на тормозе, да? Да. Убери ногу левую с тормоза. Право. Поставь правую. Нажми сильно. Нажми сильно. Да. Ну, как можешь. Отпускай. Чуть-чуть назад. Да не могу, он сильный. Чуть-чуть назад. Да. И все. Теперь по чуть-чуть вот так вот нажимаешь газ. Я просто сейчас его отпущу, я поэтому и хотела Не закрашать. бойся, мы стоим А нормально. мужик сзади. Ой, все, Нажимай. давайте, люди. Все, нажмите это Нажимай, самое. быстрее. Я газ Все, в ставь, упор. ставь, ставь. Я не знаю, что не так. Все, вставай. Да я газ Мы в еще упор нажимаю. чуть-чуть назад, и мы Все, в мы ворота. упадем, да. Мы в Давайте ворота. в другом Давай, месте. я попрошу. выйду. Можешь это, поворотник вправо. Вот тут прямо. Тебе А мы не сюда ехать? Прямо. Тебе страшно. Туда не пойдем. Есть немножко. Это пройдет. Что я тут? Я останавливаюсь. Да, вот тут прям где-нибудь вот за камень останавливаюсь. Вторая точка, какой-то старый замок, который был кем-то построен для чего-то, и кто-то там был. Почему-то он сейчас разрушен, и его восстанавливали. Кто это сделал? Кто это сделал? Очень много вопросов, и мы идем узнать. Заходим. Ну это коридор. 1972 год. Слышишь? Ну это походу однушка, да? Здесь вот Большая однушка. большая однушка, вот здесь вот этот холл получается. Там детская. 3 уровня. Здесь жили только зрелые люди. Вот я хочу туда, там где Аня. Ну что, интересно, свежо, исторически, аутентично. Вот та самая дача Алмазбека Атамбаева, на постройку которого были выделены огромные деньги из правительственного бюджета. Как вы видите, здесь просто отличительная архитектура. Алмазбек Атамбаев человек с хорошим стилем. Вот так он подошел, такая, знаете, готика в пастельных тонах. Всегда с утра просыпаешься такой, выглядываешь в окно, а там вот такой вид прекрасный. Океан, бриз. Третья точка — Калифорния Big Light. Вот такой вот маяк обыкновенный. Сейчас приехали, будем смотреть, что тут, как тут, что интересного. К моему большому сожалению, зайти мы туда не сможем, двери закрыты. Надо было покупать специальные билеты вообще в другом конце города. Ну, в общем, это просто высокий маяк, который служит маяком. Я здесь был. Я угощу с водой. А что, он пиво открывает, да? Да, походу не получается. Надо просто ляснуть. Просто приложить и ляснуть по крышке.
суровая женщина, конечно. Если С она сейчас зубами пойдет и открывается. откроется, Это, мам. ну, это нормально. Традишн. Ты мне скажешь так просто о любви. Мы как И нашей последней точкой на сегодня станет пляж. Мы приехали на один из таких более цивильных пляжей. У нас остался час. Мы хотим поплавать, чуть-чуть полежать под солнышком и уже отправляться на корабль. Вода вообще шикарная, теплая, песок. Все классно. Папарацци. Че, как вам вода? Прекрасно. Вот и подошло к концу наше маленькое путешествие. Мы отправляемся на корабль. Тебе понравилось? Мы еще заезжаем куда-то сейчас по пути. А еще не закончилось? Такое ощущение, что я голая сижу. Ты так Куда-то в снимаешь, как даунтаун бы. или что? Тут Вот она я не не голая. голая. I'm gonna catch the rhythm while she push up against me. Ooh, is she tipsy? I had enough combo for 24. I picked you from across the room. Pretty little body dancing like go-go, hey. And you are unforgettable. I need to get you alone. Why not? A fucking good time, never hurt nobody. I got a little drink, but it's not my party. If you love the God, then I'm so, so sorry. I gotta give it to you like the end of marriage. Oh, like the end of marriage. No, no, tell nobody. You're on your level too. Tryna do what nobody do. Feeling like I'm fresh out boost. If they want the drama, got the ooze. Ship the whole crew to the cruise ship. Doing shit you don't even see him move. Ride with me, boss. I got a hard head, but her ass off. She want the last name with the ring on it. Cause I pulled out $1 million cash, told her plank on it. And you are unforgettable. I need to get you alone. Now you want choose. Just pop bubbly in the cruise. It's not getting out for me since I've been with you. Ooh. I'm gonna sip on this drink when I'm fucked up. I should know how to pick it. I'm gonna catch the rhythm while she push up against me. Ooh, is she tipsy? I had enough combo for 24. I picked you from across the room. Pretty little body dancing like go-go, hey. And you are unforgettable. I need to get you alone. Why not? A fucking good time, never hurt nobody. I got a little drink, but it's not my party. If you love the God, then I'm so, so sorry. I gotta give it to her like the end of marriage. Oh, like the end of marriage. Всем доброго времени суток. Сегодня я решил ответить на часто задаваемые вопросы и вообще поделиться своими знаниями. Меня зовут Сейтек, я из Кыргызстана, я работаю на данный момент спасателем в американской круизной компании. Самый часто задаваемый вопрос и вообще самый интересный, как я попал на корабль. Все очень просто, я попал сюда самым легким способом, я обратился к услугам агентства. 2 собеседования. Первое собеседование проходило в моем родном городе Бишкеке по скайпу. Оно было вполне такое легкое. Меня по скайпу, получается, мы связывались с другим агентством, которое занимается трудоустройством. Это очень известная компания из мира, литовская компания, которая занимается трудоустройством на корабли вообще всех ребят с СНГ. Где-то 95, наверное, процентов людей с СНГ попали на корабли через эту компанию. А мое агентство, получается, работало с этим агентством, а это агентство работает непосредственно с круизным кораблем. И вот по скайпу это было первое собеседование, связались с Измирой, там женщина по скайпу задала мне пару вопросов. Меня спросили, где ты работаешь, я ответил в таком-то отеле, мои обязанности входят то-то, то-то. Ну, на самом деле я там не работал, то есть и вот. Ну, довольно-таки было очень легкое собеседование, там, не знаю,
знаю, то, что категорически нужен какой-то там высокий уровень английского, я так не могу сказать, потому что был определенный текст, я его заучил, ответил на вопросы и все. Дальше второе собеседование проходило в Киеве, мы с ребятами в группе 11 человек полетели в Киев, и там проходили собеседования с представителями из мира. Нам сказали то, что это представитель круизной компании, но на корабле мне рассказали то, что это не представитель круизной компании, этот человек просто работал на кораблях, и у него сейчас есть право набирать людей. Второе собеседование в Киеве тоже оно проходило так, было очень волнительно, конечно, потому что ну, как бы, представитель компании. Тоже прошло даже легче, чем первое. Я зашел, он мне сказал, ну, расскажи про себя. Я вкратце рассказал, кто я. И потом он мне задал один ситуационный вопрос, то есть я работаю возле бассейна, и он меня спросил, что бы я делал бы, если бы гость был пьяный и не хотел бы там успокаиваться. Я сказал то, что я был бы крайне вежливым, попросил бы его пройти на свое место, не буянить, был бы вежливым. Сказал, да, хорошо, спасибо, я хочу дать тебе шанс, я тебя принимаю на работу, подписал документы. Вот так легко прошло второе собеседование. Дальше мы сразу же полетели в Одессу для прохождения медкомиссии. Это обязательная медкомиссия, которую должны проходить все ребята, которые едут получать на корабль. Это требования круизных компаний. Вернулись в Бишкек, и через 2 месяца нам отослали наши контракты. С этими контрактами мы уже могли обращаться в консульство для получения американских виз, что мы и сделали. Этот момент тоже был очень волнительным, потому что вы сами знаете, то, что получить американскую визу, это как бы в народе ходят такие слухи, то, что это очень сложно и даже невозможно. Но спешу вас успокоить, C1D виза, C1 и D, это 2 визы, которые нужны человеку, который хочет работать на корабле. Это самые легкие визы. Это D это виза моряка, и C1 это транзитная виза. То есть их дают, вы не имеете права находиться в Соединенных Штатах с этими визами. Вы можете находиться только когда ваш корабль находится в порту. И как бы консулы они не боятся выдавать эти визы. И если у вас есть на руках контракт, то с вероятностью 90%, даже 99% вы получите визы, если у вас не было до этого отказов или вообще, если у вас непорядочная визовая история. А так это вообще легко. Мои расходы, какие были у меня расходы? $500 я заплатил непосредственно агентству, сугубо за их услуги. $1000 ушла поездка в Киев. Туда входит медицинская комиссия, медкомиссия, которую мы прошли. В агентстве нам сказали, то, что она стоит $300, но потом мы узнали, то, что она стоит всего $100, и я не знаю, кто там соврал, кто там что намутил. И $1000 билет до Америки, вот так, 2300 и $320 получается за визу, но за визу деньги на корабле возвращают, то есть $320 я потратил, $320 мне вернули. Дальше. И $200 там на всякие справки, прививки дополнительные, которые надо было получить. В общем, где-то $3000, но мне 320 вернули, где-то 2,5, 2700, вот так в общем ушло. Что я советую вам, ребята, как попасть на корабль? То есть через агентство это самый легкий способ. Если вам карман позволяет, просто вот надо потратить $3000, и вы будете на корабле, да. Второй способ, да, который я вам советую, это просто на кораблях работает очень много компаний. Это компании, там, магазины, казино, там, фотостудии, арт-студии. Просто поискать в интернете сайты какие-то там, отправить туда резюме. Много ребят просто, я спрашивал, да, кто здесь работает, как они сюда попали. Отправили резюме, их выбрали, по скайпу прошли, им все оплатили, все билеты, все визы, все справки, все им оплатили, и они потратили там всего $150-100. В Арубу мы ездили с девушками с гифт-шопа, они мне подсказали, есть такое агентство находится в Минске, их услуги стоят $150, вы можете вот с этим агентством связаться, ну, получается, вам надо будет оплатить, и после того, как вы свяжетесь, если это возможно, я не уверен,
полетите в Минск, заплатите им $150, и остальные все расходы несет компания, с которой они свяжут, это Harding или Starboard, ну, одна из, это они устраивают в отдел Gift Shop, это магазин, продавцами. Работа нормальная, такая зарплата средняя, $1200-1300, ну, зато работа не пыльная. Так, еще есть вариант казино. Очень много ребят, которые работают в казино на моем корабле, они приехали после школы казино в Литве, которая называется Казино Логистик. Вы там проходите 5-недельную школу, после чего получаете сертификат, и они обязуются после этого трудоустроить вас на корабль. В общей сложности все обучение стоит $4000, после чего, после того, как вас устроят, вы первые 3 месяца, может, будете зарабатывать где-то до $1000, но потом около $2500. То есть отбить эти деньги вообще нормально за 2 месяца возможность вы будете иметь. Что все, что я говорю, это просто советы. В чем-то, во всем я не уверен, да, просто есть знания, которые я здесь получил, я хочу вам их передать, хочу, чтобы вы ими воспользовались. Все сайты, все названия компаний, все ссылки на сайты, куда вы можете отправлять свои резюме, ссылку это школа казино, ссылку это название агентства в Минске, все эти компании, которые я знаю, все ссылки, все названия я оставлю в описании под этим видео. И вы там уже, наверное, небольшой сложности будет просто перейти по ссылкам или найти, сделать поиск. Как мне круизная жизнь, да? Как мне жизнь на корабле. Все хорошо, да, все комфортно, все нормально, просто работать 8 месяцев без выходных это очень сложно. Любая здесь позиция, вот когда вы сюда едете, абсолютно любая позиция физически и морально сложная, так что готовьте себя. Когда вы сюда едете, это не только путешествия по фантастическим местам, там то, что вот эти все Гавайи, Майами. Ну и работа, по-любому, каждый день работа. Может вам выпадет такой график, то что вы не будете выходить 2-3 месяца. Можете попасть на такой корабль, где только 2 порта. Вы выплываете до одного порта, в море там 2-3 дня и обратно в один порт. И так 8 месяцев. В каюте без окон тоже сложно. Еда невкусная. Ее много, но она невкусная, не такая, как дома. Вода питьевая тоже вообще невозможно. Надо покупать. Вот, скучаешь по дому. А так, путешествуешь, конечно, все классно, но зарплата, условия работы зависят от самой круизной компании. Если круизная компания нормальная, такая лакшери, то, соответственно, и у вас условия хорошие будут. Ну и дисциплина. Дисциплина тоже. Дисциплина на корабле жесткая. Очень много непонятных дурацких правил, которые тебе надо соблюдать в любом случае. Насчет безопасности, если девочки хотят сюда ехать, за безопасность вообще можете не переживать. Я здесь на борту уже 6 месяцев, и там сексуальных домогательств, расизма, такого драк, я даже ни одной драки не видел. Странно, да? За счет безопасности можете не беспокоиться, если вы сами адекватный человек, то все нормально будет. Вообще не бойтесь, едьте, все надо попробовать. Все зависит от человека, какой вы человек, чего вы хотите. Вы хотите зарабатывать или вы хотите путешествовать? Или вы хотите путешествовать и зарабатывать? Что для вас главное? Увидеть места или заработать, накопить денег? Плюсы круизной жизни. Путешествуешь, развиваешь свой кругозор, совершенствуешь свой язык, работаешь в интернациональном коллективе, познаешь чужую культуру, чужой менталитет. Вот. Ну и заработать можно хорошо. Если копить умеешь, то заработать можно хорошо. Минус. Далеко от дома, тяжелый труд, без выходных. И вообще вот этот корабль, то, что ты постоянно, ну не постоянно, когда здесь вообще находишься в закрытом пространстве, вот это тоже чуть нагнетает. Вообще корабельная жизнь — это своя романтика.
Вот все зависит от тебя, какой ты человек. По тебе ты. Для кого-то это минус, а для кого-то там кто-то интроверт, да, ему нравится сидеть в кабине. Вот, так что решайте сами. Я понимаю то, что у меня немного подписчиков, но я буду очень рад, даже если я помогу хотя бы одному человеку упорядочить все мысли, принять какое-то конкретное восприятие, куда он едет, надо ли туда ему ехать, или вообще помогу вообще кому-нибудь. Я надеюсь, моя информация, которую я вам даю, она послужит вам полезной. Всем удачи, дерзайте, ничего не бойтесь, все будет хорошо. Вот. Вы, наверное, знаете то, что я все свои видео, ну, кто смотрел до этого видео, то, что я снимаю на простой телефон и монтирую тоже на телефоне. И вот сейчас я в кабине один сижу, то есть некому меня снимать, и я на скотче подвесил к кровати телефон и снимаю это видео. Вообще так смешно смотрится. Сейчас вам покажу. Вот. Вот получается кровать, скотч и телефон. И я все это время сидел в кабине и сам с собой разговаривал. Ну, с вами. Это со стороны, наверное, так смешно. Все, до скорых встреч. Спасибо всем за комментарии. Задавайте вопросы. Подписывайтесь на меня в Инстаграме. Подписывайтесь в Ютубе. Всем добра. Ол жерде төрөлгөм деп ойлойм ардайым. 4 мезгил мекенимде күз, кыш, жаз жайы. Дайым элимдин алаканы жайы. Жаратканым буйруса бере, барыбызга начайым. Мен ишенген адамдар баралар мага ишенет. Бир максатты көздөсөк бошонобуз кишенден.